видео у нас, да. Друзья, добрый день. Что у нас нового тут по перепелятне? Наконец-то я засылаю вот эту клеточку уже, которые вот взрослые у нас. Перепелочки уже почти стали взрослыми. Скоро будем ожидать яичко от них. Там вон и водичку пьют. Да, привыкли сразу. Вчера вон еще не знали, что такая поилка ниппельная, что существует. Ну, а сегодня разобрались. Пьют хорошо. Пьют хорошо, едят хорошо. Яйца ще ждем, пока ще не дуже хорошо. У них тут тепленько. 23,5. Потом, що у нас? От з холодильника зробив? Еще один брудер для мелочи пузатой. Тут у нас пузата мелочь. Порода техас. Це крупно біло бройлер некоторые. Далі тут у нас багато петушків. Ну, вот тут еще есть курочки, но, блин, процентов 60 с общего числа перепелов у нас пивники. Вот, дивится, что ты дивишься? Что у вас так богато, А? Вот тут у нас пивники, ну, там еще курочки есть, да. И еще вот тут у нас тоже есть шановни. Дивимся в камеру. Оп-оп. Тоже в основном, в основном петухи. Ай, вот. Ну ничего ничего-ничего не пропадут мы по его любим с перепелами копчеными ага, вот так уже он и ну, вот, ну, собственно собственно пока что все будут яйца обязательно сниму видосик